Всем привет, дорогие друзья и гости моего канала. Сегодня у нас на обзоре вот такой мотоцикл игрушечный. У него есть моторчик. Сейчас подробно разберемся. Вот он, наш мотоцикл. Запускаем мы его. Сейчас запускаем мы его вот так. Как вы видели. Сейчас подальше камеру отодвину. Вот так. Специальный моторчик есть. Можно его запустить вот так. Еще можно его запустить назад. Вот так. Еще у него разбирается колесо и руль. И потом можно его собрать. Он мне попался из киндер-сюрприза, который, к сожалению, из России ушел. Итак, вот. Сейчас обратно его соберу. Правда, он не хочет. Вот. Вот наш мотоцикл. На этом все. Спасибо, всем пока.